Вкусный завтрак – залог хорошего и продуктивного дня. Каждое утро с понедельника по пятницу в пиццерии «Камин» с 9 до 11 утра завтраки быстрого самообслуживания от 70 рублей. Чашечка свежего кофе и нежные сырники с малиновым вареньем поднимут настроение и зададут правильный настрой. Второй основной прием пищи – обед в пиццерии «Камин». Каждый будний день с 11 до 16:00 работает стол быстрого самообслуживания, который собирает сотни посетителей. Стол быстрого самообслуживания – одно из основных направлений деятельности пиццерии. Линейка из более 40 блюд обновляется ежедневно. В «Камине» готовят для вас и предлагают удобную, вкусную альтернативную быстрым ланчем всего от 150 рублей. Приходите по будням на завтраки и обеды в пиццерию «Камин» с 9 до 11 и с 11 до 16:00. Кушайте с удовольствием и в комфорте.